Вот опорная чашка, это, которая уже раздолбана. Вот она здесь стоит. Раздолбала. Вот это новая. Видно? Сейчас покажу, что происходит. Вот видите? Зазор. Вот как раз этот зазор там на машине вылазит. И когда по мелким кочкам вот это херня и долбит, блядь. Что кому полезно, вот отсюда этот зазор вылазит. Ну, из вот этой сраной чашки.